знаешь, Алеша, дороги Смоленщины. Как шли бесконечные злые дожди, как крынки несли нам усталые женщины, прижав, как детей от дождя, их груди, как слезы они вытирали украдкую, как вслед нам шептали: «Господь, вас спаси!» И снова себя называли солдатками, как встарь повелось на Великой Руси. Слезами измеренный больше, чем верстами, шел тракт, на пригорках скрываясь из глаз. Деревни, деревни, деревни с погостами, как будто на них вся Россия сошлась. Как будто за каждой русской околицей, крестом своих рук ограждая живых, всем миром сойдясь, наши прадеды молятся за в Бога неверящих внуков своих. Ты знаешь, наверное, все-таки родина не дом городской, где я празднично жил, а эти проселки, что дедами пройдены, с простыми крестами их русских могил. Не знаю, как ты, а меня с деревенскою дорожной тоской от села до села, со вдовьей слезою и с песнею женскую впервые война на проселках свела. Ты помнишь, Алеша, изба под Борисовым, по мертвому плачущий девичий крик, седая старуха в солопчике плисовом, весь в белом, как насмерть, одетый старик. Ну, что им сказать, как утешить могли мы их? И горе, поняв своим бабьим чутьем, ты помнишь, старуха сказала: «Родимые, покуда идите, мы вас подождем». «Мы вас подождем», говорили нам пажити, «мы вас подождем», говорили леса. Ты знаешь, Алеша, ночами мне кажется, что следом за мной их идут голоса. Нас пули с тобою пока еще милуют, но трижды поверив, что жизнь уже вся, я все-таки горд был за самую милую, за горькую землю, где я родился, за то, что на ней умереть мне завещено, что русская мать нас на свет родила, что в бой провожая нас русская женщина по-русски три раза меня обняла.